Меня зовут Нелли Нечаева. В Донецке я работала актрисой в театре. Я э, была художественным руководителем и организатором собственного шоу театра, в котором было несколько программ. Это был творческий, больше вокальный собственный проект, нежели, э, скажем так, театральный в привычном понимании этого слова. Но цель была попасть в Филармонию. Прекрасный зал Сергея Прокофьева. И тогда мне поставили там условия, что не через худ совет мне проходить, а через собственный сольный концерт. Но концерт состоялся 2 марта 2014 года. Это в этот день захватили облгосадминистрацию в Донецке. И вот буквально мне выходить на сцену прибегает администратор. Главный администратор говорит: ну так что мы будем делать? Будем отменять или будем работать? Я говорю, конечно, будем работать. Друженики! Шахтеры! Я чувствовала, наверное, больше сначала непонимание, потом страха потому что я женщина. Я понимала, что происходит нечто не очень хорошее. Для меня, как для горожанки, элементарно. А потом, наверное, злость какая-то, паника, обида. Потому что мы очень много работали для того, чтобы жить достойно. И тут приходят какие-то люди, почему-то начинают тебе навязывать свои устой жизни, свои взгляды на жизнь. Квартира, в которой мы жили, располагалась в четырех километрах от аэропорта. И, в принципе, когда начались тяжелые атаки, мы все это дело наблюдали. Больше, больше и больше бомбился аэропорт. За остановку за нами начали, начали работать гранатомет. К июню месяцу стояли блокпосты республики ДНР в центре города. За день до нашего уезда началась перестрелка. Понимаете, мне показалось, что она была под моими окнами. Муж, как глава семьи, говорит, нет, ребят, так дело не пойдет. Все постепенно разъезжаются. Что мы сидим, что мы ждем? Пора и на отпуск. Почему в Одессу? Потому что я уроженка города Одесса. Я родилась в этом городе, я прожила здесь первые 10 лет, а потом меня жизнь туда закинула. Мы собирались в отпуск. Мы ехали жить. Ну, крайний срок это месяц. Почему-то мы забрали кота. Потому что мы не успели ни с кем договориться. Соседи поразъезжались уже. Нам не на кого было его оставить. Куда-то его везти это чревато, потому что на машине передвигаться уже нельзя было. Поэтому вот так, кота в багажник и поехали. Чем дальше шло время, тем больше мы понимали и убеждались в том, что вот, вот еще чуть-чуть надо посидеть, вот еще недельку. Ну, скажем так, до сентября месяца я собирала чемодан четыре раза. И были моменты, когда я поймала себя на мысли, что у меня уже ни море, ни солнце, мне это уже не радует. То есть кроме депрессии, слез, у меня это ничего не вызывает, потому что я слышу, я понимаю, что я никуда не еду. А к осени все становится прохладнее, прохладнее и прохладнее. Самый страшный день в моей жизни – это 2 сентября. Потому что ты понимаешь, что тебе нужно искать работу. Ты выходишь в центр города, холодно, дождик, и все театры закрыты. Просто они закрыты, потому что у них не сезон еще. И тогда муж предложил, говорит, слушай, дали концерт в зале Прокофьева. Пойдем, и говорит, по Бунина спустимся вниз, и, может быть, филармония будет открыта. Одесская филармония считается одной из лучших филармоний Украины. Я в очень приподнятом настроении подошла к филармонии. Вот просто случай повезло. Действительно, и директор на месте, и зам ее на месте был. И я, как сейчас помню, я зашла к ней в кабинет. Первое, что я сказала, здравствуйте, я из Донецка, я очень хочу у вас работать. А у нее огромная вот такая плазма стоит и показывают новость. А там бомбят так. Починается начинаются с потужной арт у Усих видов ствольной и реактивной артиллерии. И тут я поворачиваюсь, и у меня получилось полное несмыкание. Представляете, певица, которая с несмыканием связок пришла. А я ей пытаюсь рассказать, что а, я, я хорошая, я нормальная. Очень хороший коллектив. Очень чутко и очень понимающе меня встретили. Но без вот этой противной жалости, которую я терпеть не могу, которая унижает. Но самое страшное было, понимаете, когда, когда я получила первую зарплату. У меня зарплата была 1700, а за квартиру 3. Дальше началась самая сложная ситуация, самая тяжелая зима. Вот Одесса приняла нас не, не весело, не радушно, не душевно. Потому что надо было, чтобы именно в эту зиму были такие снегопады, к которым Одесса абсолютно не готова. Именно в эту зиму должны были быть такие морозы, к которым мы абсолютно не готовы, потому что одежда осталась там. И самое сложное, надо как-то что-то на себя одеть. И э, пару дней здесь как раз вот Новый год, я, как сейчас помню, самый страшный мой Новый год в жизни. Практически по всей Одессе спальные районы э, повреждены были из-за слишком сильного урагана, снегопада. Были полностью повреждены э, сети электрические. А у очень многих, особенно частные дома, электрическая сеть – это что? Это тепло. Трое суток без света и тепла и почти минус 20. Я не люблю Новый год. Но ребенок на тот момент уже был в достаточной депрессии. В один прекрасный момент он встал и сказал, мне все надоело. Мне надоело ждать, мне надоело терпеть, мне надоело приспосабливаться. Мы едем домой. Вы хотите, оставайтесь. Ты любишь свой город? Вот и живи в нем. А у меня город там. Я домой хочу. В одессе я в данный момент солистка вокалистка одесской областной филармонии преподаватель э, актерского мастерства и сцен речи художественный руководитель большого проекта одесский театр эстрады началось все опять-таки с самого маленького моя приятельница уже здесь в одессе пойдем говорит, познакомиться говорит, крайне интересно говорит, театр есть частный на канатной. А у них капустник открытие, значит, театрального сезона. И мы пришли, и так замечательно я познакомилась с Александром Владимировичем Перуцким. Это хозяин театра на Канадной. Она спела, зал очень тепло ее принял. И тут же спросили, а когда она будет петь еще? Я говорю, а когда ты еще споешь? Нелли говорит, что можно? Я говорю, конечно, можно. А Нелли спрашивает, а сколько это будет стоить? Я говорю, сколько мы можем тебе заплатить? Я тут не стала как-то так неудобно. Думаю, Боже мой, как же это надо найти какие-то деньги. Она говорит, нет, сколько я должна заплатить? Женель, эм, ты ничего. Мы, если сможем, мы тебе еще заплатим, если у нас будут люди, которые там купят билеты или каким-то образом там пожертвуют на театр. Мы в этом маленьком театре мы поддерживаем в основном авторов, своих исполнителей, то есть люди, которые исполняют свои песни. выступив один раз и от сразу практически сложив свою публику, Неля перешла уже к следующему концерту. И проходит примерно год. Неля говорит, а ты знаешь, говорит, потрясающий, Город юмора, город праздника, город людей открытых, добрых и честных, и нет театра эстрады. Как так? В Одессе появился благодаря Неле Нечаевой театр эстрады. Аннель очень быстро выстроила красивую программу, а это было конец 14-го, начала 2015 года, и как раз события на Востоке для нас приобрели не самый лучший характер. До стабилизации еще было достаточно далеко. Из сердца пополам и с клипом про войну в зоне АТО она попала в самую чувствительную зону для одесситов. Этот спектакль ⁇ это форма выражения, это форма рассказать, это форма, наверное, выплакаться. Он о любви и об одной из возможных женских историях в условиях современной жизни. Она в 50 километрах от него, а не может его не то чтобы обнять, она может даже позвонить. И плакать, я плачу. Об этом спектакль, о надежде. Как могу, так и доношу. Где могу, там и плачу. А в выделенной жизни плакать нельзя. Потому что ну, здесь, в этих условиях, нужно выстоять. Это самое главное. Это надежда. Любовь нам дает надежду.